На BMW X5 затонировали всю оптику и передние фары, и задние фонари полиуретановой пленкой Stack с затемнением в светлом варианте. Также сделали антихром решетки радиатора, оклеили ноздри и вставки на переднем бампере в черную глянцевую пленку. Помимо этого затонировали передние стекла пленкой Ultra Vision всего 30% затемнения. И устанавливаем охранный комплекс Starline S96 с управлением через смартфон.